И всем привет, с вами танкеры 552. Сегодня будем снимать про французского светляка. Извините, то, что видео получится не таким хорошим. Я просто приболел. И поэтому я надеюсь, вы меня поддержите, потому что я стараюсь ради вас снимать видео. А следующее видео будет уже про Красаут. Что там по этим два случайных боя. Мне уже горло надоело. Ну, в принципе, тренировочных, в принципе, нормально боев. Че, опять закидываю, сейчас будет полчаса, как всегда, в общем. А то пусть всегда мне закидывают по 1 минуте с чем-то. Не знаю, хоть не хочешь что ли закидывать на этом танке. На сегодня, конечно, будем не только на светляке, но и на говневом английском тяжелом танке. Он прям вот настолько дерьмо, да что не прям не описать. Тем более вот его великолепный в кавычках ствол. Это просто ужас. У него альфа вроде под 75, но будет после этого боя посмотреть. Ну хотя бы к 5 уровнем закинула. Это уже плюс. Ой, и 2 арты. Хотя бы не 3. Тоже плюсик. Блин, я забыл еще на нем специальное оборудование поставить, ремкомплект. Ладно. В принципе, я уже знаю, куда мне, в принципе, поехать. Можно будет на ту горочку. Если никто-то из светляков не поедут и танков. Так, кто там едет? 2 арты. Ну, 3, ну... А, нормально, все, можно светить. Вот тут еще КВ-1. Нормально. Ой, чё, молодец. Давай стой в кустиках. Сейчас попытаюсь засветить поаккуратненькому. Это не хочу в лицо получать уже в первом же бою. А танк не настолько быстрый, но... Не знаю, можно рискнуть стать вот сюда. Не, давайте сюда все же лучше. Если сейчас за света долгое время никого не будет, тогда можно будет эти кустики перейти. Пока что все чисто. Ты чё, тут либо никто не поехал, либо вообще, либо там где-то в кустиках стоят эти криски. Не знаю, давайте попробуем вперед. Опа. Ай, как и знал, то, что ремку... Ай. Называется карма. Не, на светляках не сюжет, что-то так себе получается. Вот в основном, если на тяжелых, либо на ПТ, либо на арте. Ну, что сказать, карма. Ремку не взял, все, танк потерял.
Ну, давайте, да, сейчас посмотрим его альфу, этого говнявого английского танка. Ну и поставим рекомплекты, где он вот. Так. Ох, сколько много. Чувствую, предстоит на нем играть и играть. А, под 120... А, под 78, да, так как я и говорил. Да, мне еще не мучиться, чтобы ствол купить. И то он сколько там? Под 180. Да. Ладно, давайте купим, не знаю, это могу, они достаточно грузоподъемности. Лучше... А, мне по-любому предстоит сейчас купить эти гусеницы, но я не буду тратить опыт, мне он пока нужен. Стоп. Вот так и знал. Сейчас поехал бы. Че тут? Большое что? Закончилось? Все уже. Ну, давайте малую. Че тебе еще? Все, давай, в бой. Господи, ну закинь меня уже. Я надеюсь, уже в будущем, когда мне будут хотя бы одни шестые или седьмые, мне, надеюсь, буду загружаться быстрее. Потому что я не знаю, сами гонки, хотя странно, они грузятся моментально, а вот это вот случайные бои почему-то очень долгие. Хотя в гонках играют меньше сейчас, чем случайных. Случайных много играют сейчас игроков. Ну вот 575 меня бы уже бы закинул там или нет. Походу мне вообще не хотят кидать в эти бои. Блин, ты будешь закидывать? Я сейчас выйду из этого боя. Наконец-то услышал меня бог рандома и кинул гребаные уровня. И сейчас чекайте седьмые. А, нет. Впервые. Я на этом танке против четвертых впервые. Я обычно на этом говне играю либо против пятых, либо против шестых, седьмых. Удивительно. Я думаю, сейчас будут шестые, седьмые. Ладно, тогда не зря ждал. Не знаю, сколько у него альфа. Под 50. Даже. О, господи, настолько говно. Вот у него даже 2-2. У М10 2-2 перезарядка, у него урон под 110. Господи, вот это настолько худший танк. Для меня это просто самый ужасный танк в мире. Самый. Так, Луксик, ты там не приохерел? Жалко, не попал. Даже медленный еще, капец. Сколько там километров в час? 15, 16, 17. Сколько там у него максималочка сейчас будет? Я думаю, 20. Да, 20 там максимально. Да, мало то, что у него орудие говно, так еще и скорость.
Да, мне придется покупать уже гусеницы, мотор, все эти оборудования, стволы, потом только начать уже качать его. Это такие долгие будут мучения. Его будут предпоследним качать, потому что уже я, наверное, все же беру его, а не Польшу, потому что, ну, у него хотя бы не пулемет, который это даже, блин, четвертых еле-еле там кого-то пробивает. Господи. Там уже все зачистили, я полчаса еду. Ой, какой сладкий просто обед арта. А, сейчас будет передо мной, конечно, его сейчас уничтожат, да? Почему? Потому что я медленный, да? Если только не спасет. Так, тихо, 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 тихо. Я надеюсь, что в этих кустиках. Он внизу. Спасибо, Wargaming. Да, специально сделали, специально прям знали то, что специально, чтобы он был внизу, чтобы я его не убила, а хедзер, да. Господи, пока доехал, уже столько, уже всех наши убили, всех вот этих красных. Ну попади, не сводясь, ну ты хотя бы не сводясь попадаешь, ты хотя бы знаешь, что это. И куда? Я в гусеницу целился. Спасибо. Лучший танк. Вообще советую качать. Выходит на супер коня 10 уровня. И такое же говно. Танк мечты любого танкиста. Давай, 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 давай. Выходи, выходи, выходи. Давай, выходи, выходи. М10, ты же хочешь его добить, я знаю. Ну куда? Тут же, господи, одни минусы. Косожопый танк еще плюс. Придачу. Я этот танк не могу пробить. Я картонного французика не могу пробить. Да это он меня не должен пробивать. О чем вы рассказываете? Офигеннейший танк. Я понимаю, КВ-222 он бы не пробивал. Да ты, Криська, там в кустах сидишь. Его не знаю, куда пробивать. Тамаску где-то видел. Я не знаю, тупо если стрелять по гусеницам, тогда его пробью. Да ты задолбал, Криська ты. Это поражение. Впервые. Так, тут там как под... Господи, мне даже четвертый пробивает. Может, я пробью спустя 100 пробить его, нет? Физика в этой вонючей игре. Давай меня убей. Давай, что меня убей. Слив. Турбосливов не бывает в танках. Заметьте. Турбосливов в танках не бывает. Наши берут базу, когда видят, что наши даже противники двое захватывают базу. Молодцы. Молодцы. Танк просто мечты.
Я вам вот советую. Кто начал качать, лучше выкиньте в помойку этот танк и продадите нахрен. Называется утешительный приз от этого говнового танка. Стрелок. Это не еще повезло. Этот танк, не знаю, даже легкий танк лучше, чем этот. Чем этот английский Черчилль первый. Давайте попробуем не светить, а как ПТ действовать. Я ж, в принципе, теперь не ЛТ, а ПТ по логике. Потому что я поставил себе ствол, который не дает поворачиваться башней, допустим, на 180 градусов. Поэтому у меня типа танка можно назвать ПТшкой. Блин, меня ты будешь закидывать уже? Уже полчаса жду, пока меня закинет. Да, плюс этой помойки. Ничего. Но давление сделаю так, то что загружаться будет гораздо быстрее. Игроки не будут ждать долго. Итог. Ни хера. Как тот мужик делал. Ни хера. Что обещали эти разработчики, то и хрен вам. 1207 игроков. И закидывают. 1 минута 32. А в гонках хотя гораздо меньше. Закид моментально. Называется «Не зря ждал». Мало то, что я ждал минуты 32, так мне еще закинул к 6. Помойка по имени World of Tanks. Помойка онлайн. Не знаю, может мне все же лучше она как с ним ПТ возиться. Не знаю. Потому что светить на нем не очень. Вот когда у меня был ствол первоначальный, когда я мог поворачивать башни 180 градусов, тогда я уже бы мог светить. А так я не смогу тем более ответный удар дать. Потому что, вот, допустим, я буду вот так ехать, а сзади меня будет противник, допустим, М10. Он мне просто будет давать, а ему ничего. Я даже, можно сказать, тупо сдохну. Поэтому, можно сказать, как ПТ, вот видео не поворачивается. Не дают поворачиваться просто. Нет, это за городом. Ой, гайс, ребятки, ой. Трубосливов не бывает. 2 челика поехали, М10 и я. Я не знаю, сейчас леопарда не засветит, я тупо уйду. Мне здесь делать нечего будет. Не знаю, да ну нафиг. Засветился, когда я отъезжал. Подходящий момент, слушайте. Так какого лешего ты остановился? Объясни мне, вонючая помойка. Ты ясновидящий, какого хрена ты остановился? Я просто без слов. Настолько помойка эта игра. Два чувака поехали на этот респ. Чё, нормально. Все пойдем в город, чтоб сливаться. Или вот на эту позицию. Молодцы.
Молодцы. Даже трое туда не поехали. Я М10. Даже туда не поехал ни тяж, ни ПТ. Я не знаю, в город мне что ли лезть? Ну, не знаю. Ладно, позащищаю, постараюсь. А что мне больше делать? Я не знаю, что мне больше делать дальше. Ну, чё? Турбосливов не бывает. Квас у нас АФК. Типа, можно сказать, на то. Ничего не делал, стоял на базе. Пошел нафиг. Пошел отсюда. Я тебя не зову, вот идите на 3 буквы. Разбийник тут ходит по домам. Выйди отсюда, разбийник. Лох. Лох. Лох, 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 лох. Быстрее, быстрее, быстрее! Да поджог какой! Стоп, там был поджог или что? Да, там был поджог. Когда я в него стреляю, нет поджога. Когда он меня вперед сейчас стрельнул, поджог. У меня пушка лучше, чем в него в 1000 раз. Он мне стрельнул с говнявой первоначальной пушкой и мне поджог. Как это объяснить? Объясните, разработчики. Почему я с топовым стволом стреляю без поджога, и моя альфа не проходит до конца еще та же? 229, это мало. Мне 240 альфа. Значит, у меня в гусеницу поджог. А когда я в него в гусеницу, поджога нет. Ладно, давайте посмотрим и окончим бои. Просто я не понимаю этой сраной помойки. Просто взяли вот этот перекат, бросили, тут М10 убили, мне здесь стоять бессмысленно, мне леопард засветит и другие танки. Мне пришлось ехать сюда. Я видел вот этого дебилыча, которого надо защитить. Я хотел его защитить, хотел не дать, чтобы прорвали базу и пошли помогать захватывать базу, чтобы с тыла не зашли, с тыла в город. И не уничтожая союзников. Я хотел им помочь, чтобы не зашли с тыла. Квас ни черта не помог. Я что мог, что сделал. Я не понимаю этой помойки. С поджогом это вообще возможно? Это нормально? Я, блин, с топовым стволом на этом танке. Сколько я тут нанес? 271. Сколько и 381. Ё-моё. С кем я попал? 45%.